Всем привет, дорогие друзья! Вас приветствует канал Коллаборация Прикола. Присаживаемся поудобнее и мы начинаем. Mark, wat doe je? Ben je wat doen, man? Hey, nu! Hey, dat knopje daar aan de... Ja, dat knopje. Lekker, Mark! Hey, aanzetten, dat knopje aanduwen. Ja! Hey, meteen aan. Чё за хуйня? Хуйня. Мы тебя попросили, блядь, солярку залить всего лишь. Ты нахуя полдвигателя снял? Ну, пьяный был, пьяный. Ну, пьяный был, пьяный. Что, куда? Вы здоровенькие были. Здоров. А тут ничего. Дядя хороший, крепенький. Куда? Будем? Что будем? Да вот закрывай там книжку свою. Закрывай. В смысле закрывай? Закрывай, что там. А что хотел? Ну ладно, закрывай, что ты. Разговаривать будь без нее. Нет, я не понял. Что хотел, говорю? А что хотел? Да ничего. Вообще-то тебя хотела. Не, мне нельзя. Почему? Да ты же на пенсии, ёб твою мать, ты пиздец. Поезжай, начинай. Ай, блядь, ёбаный твой рот, сука, позолока. 我是慧娘。 Так вы по какой причине не работаете? Чего? По какой причине вы не работаете? О, по какой камере снимать? Да пошли нахуй. Блин. Нет. Жесть. Я в шоке. Смотри. Пожалуйста. Спасибо за обслуживание. Я передам руководству это все. Смотри. Ой. Да ничего, нормально. Пускай нахуй, блядь, его. Ой, Ага. пошли нахуй. 慧娘。 Я просто похлопаю. Какой стиль ты продемонстрируешь для поклонников боевых искусств и для поборников вот этой вашей ушуистской шизоидной идеи? Стиль кобры. Стиль кобры. Здорово. Покажи, пожалуйста, продемонстрируй, будь так любезен. Аккуратно, потому что я тебя побаиваюсь, потому что очень ты мастер четкий. Вот. Угу. Так. Ох. И вот это вот комбо, добивающий, так сказать, хлопан смертельный. Четко, слушай, ну да, с тобой не поспоришь. Осмакате, говорит наш мастер, слюни потекли немножечко. Что же вас мимо дурки к нам-то везут? Спасибо, Кобра. Пацаны, всем привет. Вот, был линолеум. Линолеума уже нема. Сейчас скажу чего. Затапливал печь, пользовался вот таким вот, ну, баллончиком газовым. Баллон газовый закончился. Труба была засорена сажей, ну, думаю, сейчас трубу почищу. Я баллон в печку укинул и дверки закрыл. Короче, как въебало, дверки вылетели, во. Завесы поразгинались, во. Поразгинались завесы, оторвало вот эту. Не знаю, целая там печка или не, ну вода вроде не тякет нигде пока. Вот, дверки вылетели, пепел, ушел пеплу, это уже вымел. Вот. И пепел на линолеум попал, так дырки попрогорали.
Дверки вырвало, дверки. Дверки, як уебали во у стол. Во. Стол, нога туди, стол об землю. Банки все звалились. Ай, во еще похуярило уверху. Ничего себе. Дверками. А, это видно завесами. Охуеть. Вот, короче, сложила стол. И банки наверху были побились. Во, у пеплу все. Вот так, пацаны, почистил. Почистил комин. Звалился с крыши. Звалился с трубы. Вот эта вот штука. Во. Звалилась, чуть нашел. Улетела, короче. Как въебала, куда-то улетела. Ну, не куда-то, а нашел. Надо лезть и ставить. И самое интересное, сейчас покажу дверки. Во, как видно было. Вот дверки мои. Вот. Согнула. Согнула дверки. Четвертка металл и металл каленый. Во, металл толщина. Во, видите, металл каленый, крепкий. Кувалдой не их согнуть. Кувалдой бью-бью, не меня мог согнуть кувалдой. А тут во въебало. И дверки стали вот такие во. Короче, вот такие дела, пацаны. Вот так вот я сегодня почистил трубу. И в конце могу сказать, не повторять. Опасно. Ну и на этом у меня все. Спасибо вам за просмотр. Вы были на канале Коллаборация Приколов. Не болейте, не тупейте. И всем пока. До новых встреч.